Вітання, друзі! Це Мар'яна Черкасець, Черкасоць, Ютуб канал Астрофеномен. І Сьогодні до нашого ефіру ми запросили міжнародного астролога Влада Роса. Будемо відповідати у першу чергу на ваші запитання, які ви ставили в попередніх відео. Тому не соромтесь, пишіть і сьогодні, аби залюбки розглянути найцікавіші питання вже в наступних ефірах. Ну, аби не прогавити вам ваші запитання, то підписуйтесь на наш канал. Будемо раді бачити нових членів команди. Лада, вітаю вас на нашому каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. І власне, давайте поговоримо про результати дзвінка між Трампом і Путіним, який власне відбувся у вівторок. А ну, саме головне, що <кхем> дійсно во вторник зустрічаються по телефону Лілі Путін і Дональд Трамп. Ну і все йде до того, що 20 марта може неожиданно в день. Всемирный день астрологов, день весеннего равноденствия, запахнуть весной. И весна к нам действительно может приблизиться. Астрономическая весна и придет к нам, э, наконец-таки, по древнеарийскому календарю. Прекрасный год кошки, такой как э, есть такая кошка у нас ⁇ Рысь ⁇ год рыси. И она может провозгласить, что все, перестанут стрелять в конечном итоге. Очень все к тому сходится, что мы прям находимся на грани мира. И если даже не произойдет это в первый день календаря Рыси, 20 марта, то обязательно случится в мае месяце. Потому что я абсолютно убежден, что мы приближаемся к финишу этой кровавой трехлетней войны. Влад давайте також поговоримо і з вами чи зможемо ми зберегти Запорізьку область, скільки не зовсім є втішні новини на рахунок саме Запорізької області? Зокрема, Росіяни попередньо пішли в наступ і вже окупували мінімум три населені пункти. Про це заявляв сьогодні командир взводу 24 го ШБР Станіслав Бунятов. Як вважаєте ви чи зможемо ми все ж таки повернути цю область? Ну, на самом деле, сейчас будет звонок Трампа в Москву он скажет, что все, надо все заканчивать, никто ни в какую атаку не идет. И вообще, собственно говоря, Украина вышла из суджи только по одной причине: что нам было обещано Дональдом Трампом, что мы поменяем суджу значит на Запорожскую атомную станцию. Да? Тут Дональд Трамп путает почему-то думает, что она какая-то электрическая станция. На самом деле, она атомная станция. Ну и самое главное, что Энергодар тоже отойдет Украине в самое ближайшее время. А осенью, когда будут уже подписываться мирные соглашения, вообще вся Херсонская и вся Запорожская область может отойти в состав Украины. Поэтому я абсолютно уверен, что в конечном итоге Раша будет вынуждена оставить все территории и Запорожской, и Херсонской области. Но, скорее всего, это произойдет после подписания официальных мирных переговоров в которому уже будет участвовать новый президент Украины и новый президент Российской Федерации, потому что я не вижу ни единого шанса у Лили Путина, особенно после его прокола, где он сидел значит, в одежде, как будто бы в супермаркете он охранник, где-то охрана отмена, да, то есть в общем в такой форме, что он сможет удержаться у власти до конца этого года. Я вижу, что подписывать соглашение мирное будет новый президент Российской Федерации, который будет избран этой осенью, и новый президент, а может и старый новый президент Украины, скорее всего, это может быть Владимир Зеленский, который будет подписывать мирные соглашения. И вот именно там будет распределена судьба Запорожской всей области, Херсонской всей области и Мариуполя. Не исключаю тот момент, что даже Мариуполь может вернуться в состав Украины. Досить хороші новини, дякуємо вам за них. Чи будуть весною деокуповані населені пункти, чи це станеться пізніше, Як ви відчуваєте, як ви вважаєте, як говорить Зоря? Ну, Зараз говорить о том, что зараз ретроградная Венера, ретроградная Меркурий, все застывают, все стоять на своих местах, замирает и заморається конфликт. 30 дней то ли без войны, то ли без мира, но без времени, можно так сказать. Поэтому буквально с 20 марта может включиться 30 дней без времени, а там уже будет 20 апреля, где могут быть подписаны перемирия между Дональдом Трампом, Лили Путиным и Владимиром Зеленским. Пасха, кто не знает, дорогие друзья, а ровно 30 дней может начать отсчет а у 20. Марта до 20 апреля в день Пасхи, который будет совпадать по всем каноническим, неканоническим календарям, православным, католическим, протестантским в этом году, Пасха 20 апреля. А поэтому я думаю, что период между 20 марта и 20 апреля может быть периодом без времени, а дальше может быть мир. Давайте також поговоримо із вами про Крим. Що буде із Кримом, в тому числі так ви говорили, що може навіть Маріуполь повернутися, але чи може повернутися у нас Крим До 2030 року. Крим тут повернеться в состав України, і нам допоможуть наші турецькі товариші, наші турецькі партнери. Тур Турецька армія будуть знаходитися в Криму. Я вас увіряю. Чи можливо демобілізація в ЗСУ вже цього року? До осени никакой демобилизации не будет, пока не будет назначен новый президент Украины и новый президент Российской Федерации, не будут подписаны мирные переговоры, демобилизация не произойдет. что не будет мешать нашим воинам значит, через день голосовать, значит, на, фронт, ну, на нуле, да, ну может не будет никаких особых военных действий, да, но тем не менее. Через день можно будет спокойно голосовать. Так что все будут, либо будут организовывать какие-то участки, особенно если все-таки перестанут стрелять. Ну а военное положение может быть снято уже в мае месяце, а может быть, да, 9 мая, может действительно военное положение и закончится. То все-таки э, выборы, про которые мы с вами ранее говорили, вони будут однозначно в этом году? Правда? Да, замечается, да, что если все звонок Дональда Трампа, если произойдет на этой неделе очень успешно, ну, можно говорить, что он ломает, заломает руки Лили Путину все-таки, да. Он выкрутил руки Зеленскому, я думаю, выкрутит руки Лили Путину в конечном итоге, ломает его на мере. ему нужна Нобелевская премия, ему не важно, как закончит войну, никакие детали расстановки на фронте его не интересует, он хочет все закончить Дональду Трампу плевать хотелось какие там детали, нюансы о которых говорил этот человек находящийся в форме значит, охранника супермаркета ему плевать на это, он... все надо заканчивать все, мне нужна Нобелевская премия мне плевать как вы хотите 26 октября выборы в Украине Дякую Владі. Отже, рухаємось. Далі давайте поговоримо, чи запровадить Трамп додаткові санкції проти Російської Федерації. Ну, наприклад, як помста, якщо Путін відмовиться від певних дій, які буде просити виконувати у нього Трамп, он прям ультиматум поставив. Якщо ти там ти така товари з Москви, якщо ти прямо зараз не закінчиш, все а торбає тобі повністю всю ніфть, повна ембарго. твій сірих флот прикривається. для тебя цену, цену, Джо Байден делал 60 долларов, в верхний потолок, я тебе делаю 35 долларов, ты будешь в минусе, ты будешь еще у меня присмыкаться, целовать все мои причиндалы, там, сапоги, там, ботинки, ты будешь не только мне извинения приносить, как Зеленский, ты еще будешь целовать мне заднее место вообще. А так что я думаю, что Дональд Трамп настроен очень серьезно, но самое главное, что он пока дипломатично относится к Москве. Ну а дальше он может эту дипломатию просто прервать и просто сказать, что все, ты попался, да, в конец тебе. И всему твоему, всей твоей экономике. Я знаю, как тебе все плохо, ты засыпаешься после мая месяца. Безвыходное положение, Лили Путин в Сукцванге. закончить войну он не может, а не закончить не может тоже. Поэтому будет свергнут, конечно же, его убьют, скорее всего, ну и вообще, если вы видите, он то он умирает просто какими-то химическими веществами, просто травят на данный момент. И как он совсем плохо выглядит, и как он совсем плох теперь. Это вы все можете видеть прямо на экранах своих телевизоров. Двойника Владимира Путина скоро не будет. Будет новый президент Российской Федерации, который подпишет мирные переговоры с новым президентом Украины. Это будет осенью этого года. Третья влада, как Россия будет объяснять гражданам завершение войны? Как они ну, будут... скажут, что победили, что громадный успех. Вот смотрите, к нам приехал Си и даже может и Дональд Трамп приехать 9 мая на Красную площадь. Вот мы победили, мы выгнали всех нацистов, да. Украина же не ходит теперь на там, мы же этого добивались. Ну и в наш состав в нашей республики ДНР и ЛНР вошли в нашу российскую Федерацию. У нас все хорошо, великолепно. И вообще американские войска покинули Прибалтику. Да? Вот так они скажут. Ну, и вообще выведенные американские войска полностью из Германии, там, где был у нас Варшавский договор. Мы победили. Хвала нашему великолепному Лилипутину. Все вот так. Лади для України НАТО закрити остаточно буде розпад НАТО чи все ж таки можуть обговорювати в майбутньому нашу участь в НАТО? При при Дональді Трампа НАТО унічтожено його просто нет, на самом деле. Це всього лише пріавіатура залишилася. Може, бути новий президент Америки, в чому я сумніваюся, тому що Дональд Трамп сказав, що він чуть ли не навсідання, по мере на 8 лет вперед, сколько йому хватить здоров'я. Через 8 лет ему будет 86 лет, там, наверное, вряд ли он уже будет после этого. Но он очень сильно намерен значит, не упускать власть на ближайшие 8 лет. Поэтому НАТО может даже в ближайшие 8 лет не функционировать, поэтому Макрон полностью перестраивает сейчас европейскую армию. Они уже думают, что не покупать самолеты F-16, а брать у шведские грифоны. А потом они хотят избавиться от американских, получается, Patriot и SMT 500 сделать, как бы, тоже это все отбивает. Полностью переходить на европейские все аналоги того, что есть в Америке. Производить все в Европе и готовиться к войне, потому что в ну, минимум нужно 5 лет, чтобы подготовиться к войне. Поэтому наши доблестные молодцы будут сейчас оберегать балтийские страны. И Польшу в том числе, ну, в большей степени именно Балтийские страны, после заключения мирных переговоров, значит, наши самые лучшие бригады отправятся в Балтийские страны охранять их. Потому что никакое НАТО их не будет охранять. Пятая статья при Трампе не сработает против Балтийских стран. Поэтому у нас есть главный козырь в нашей стране. Дональд Трамп зря говорил, что у нас нет козырей, что у Зеленского нет козырей. У нас главный козырь ЗСУ. У нас прекрасно есть главный, не бьющийся ничем козырь в нашей стране. ЗСУ, который будет охранять еще и балтийские страны в ближайшее время. Выход из Чем может произвести Сырского до отставки? Нет, это все спланировано было. Это было на переговорах в Саудовской Аравии, в Джедзе. Мы договорились, что мы выходим из Курска. Из Курской области имеется в виду, да, и мы получаем атомную станцию Запорожского. Шесть энергоблоков, которые нам просто необходимы. Владыч, есть загроза оккупации Сумщины теперь после выхода из Курщины? Нулевая, потому что сейчас будут заламывать руки Дональд Трамп, или Путину во вторник, если тот не пойдет, тогда будут санкции задол для Российской Федерации, полностью будет блокирована. Ніфті, газ, продажу нефті і гази віздевався мірі, навіть китайці зможуть покупать покупати їх и газ. Давайте також поговоримо після завершення війни. Чи можемо ми а, розуміти про те, що дійсно це все завершення? Про те, що повторної війни не буде, чи все ж таки ми маємо бути на певній такій сторожі, постійно бути, як то кажуть, на чеку? А, ну, все, кто подписан на мой канал, подписывайтесь, дорогие друзья. Есть такой Ватрос, такой канал в Ютубе. Быстренько переходите на него после нашего выпуска. Я уже там давно говорил, что да, что ничего, какой-то большой войны в ближайшее время не будет зализывать раны в Европе. Вернее, Российская Федерация придется около двух лет. Ну и самое максимум, когда они будут как бы способны напасть на, на какую-то другую страну в Европе, это после ухода Дональда Трампа, потому что там уже конкретно все обозначено. Дональд Трамп сейчас минимум до 29 -го года, поэтому Российская Федерация не сможет напасть ни на какую другую страну Европы, скорее всего, хотя могут провоцировать балтийские страны, но там будут наши ЗСУ в ближайшее время. А это означает, что они не смогут ни взять ни Нарву, ни Талию, ни Ригу, ни Вильнюс, ничего они не смогут взять. Поэтому они могут передислоцировать свои войска и пойти захватить северные области Казахстана да, и внедриться в Армению. Бунтивную, где Макрон поддерживает в последнее время значит, премьер-министра этой, страны. Поэтому, да, Раша, наверное, скорее всего, куда-то, ну и тем более, есть такое пророчество, да, и от той же Ванги, что она может пойти на Казахстан и на Узбекистан, который очень не нравится, как Рашистам очень нравится, как развиваются дела в Узбекистане. Там экономический рост, там действительно демократия. Единственная демократия, наверное, во всей Средней Азии. Более-менее такая. Она управляемая, конечно, там все равно какой-то личности есть, но, по крайней мере, намного обстоят дела лучше, чем во всех других Среднеазиатских странах. Поэтому Раша может зайти еще и в Узбекистан. Поэтому... Конечно, северные области Казахстана, Узбекистана – это самые болевые точки на ближайшие два-три года. В каких отношениях после завершения войны, або найближчим часом, будет Украина и Китаем? Ну, это наши идеологические враги, нельзя их ни в коем случае привлекать сюда, особенно они чувствуют, что лакомые порты, они хотят у нас забрать, особенно порт Одессу. Ни в коем случае нельзя допускать людей с авторитарным режимом к нашей стране. Я считаю, это была не ошибка, когда мы их просто выдали с наших разработок, связанных с нашей авиапромышленностью, как вы знаете. Мы там Говорят, что мы китайцев там кинули. Но я думаю, ничего общего мы не должны иметь с коммунистическим Китаем, который поддерживает Рашу и полностью ее спонсирует. Дякую, Влада. Ну и давайте также поговорим о митингах в Гренландії, до чего они і и чи действительно, собственно, Трамп настроен на войну. Очень много будет митингов везде, по всем странам. Сейчас я вижу, что скинут эти митинги в конечном итоге и Орбана, и Лукище в Сербии. Конечно, американский Майдан э, намечается на эту осень. Американцы просто видят, что жизнь их ухудшается самый большой иллюзионист и обманщик всего мира Дональд Трамп, который обещал значит, остановить войну за 24 часа, а потом он говорит, что это был сарказм, что это так он решил всех обмануть, в общем-то это было чуть ли не анекдот с его стороны. Но нельзя, значит, распространять такие анекдоты и так саркастично относиться к той стране, где война идет три года. Нельзя относиться так от слова совсем. Нельзя, нельзя, относиться к той же Украине, лишать ее оружия, лишать глаз, разведки, да, обмена информацией разведки. Но Дональд Трамп очень сильно помог своему другу Владимиру Путину, Лили Путину, не настоящему Путину, если кто верит, что он настоящий, мне вас глубоко жаль. В любом случае, значит, сейчас хотят поделить Значит, три диктатора во всем мире, значит, сфера влияния. Дональд Трамп хочет забрать себе все, что находится в Америке, то есть Канаду, Гренландию и потом еще займется Мексикой. Лили Путину она отдает всю Европу вместе с Украиной. Ну, а Китай забирает Тайвань и все, что там причитается ему, кроме Южной Кореи, Японии там и так далее. Но вся эта братья вот может прийти к тому, что, скорее всего, в ближайшие годы они не окажутся у власти. Плутон с его могущества выходит из знака Козерога, это знак тоталитарной власти, правителей как бы от себя, и все-таки он находится в демократическом водолее. Ну и, как говорила Ванга, после того, как вынесут Ленина с Красной площади, она говорила, что одному Володю с Красной площади вынесут, а другой окажется в нефтебочке. Ну, видимо, в каком-то холодильнике, я так думаю. В конечном итоге. Поэтому и начнется гражданская война и развал Российской Федерации. Ждем это с большим, очень большой надеждой. Ну, вынесите вы Ленина из мавзолея. Просто как только вынесут Ленина из мавзолея, сразу развалится Российская Федерация. Сподіваємося, що це вже відбудеться ось ось. Ну і на завершення хочеться такою досить приємної для України нотою завершити. Як то кажуть, у своєму болоті росіяни хай купаються самостійно. А ми чекаємо на обмін полонених влади. Чи відбудеться він до Великодня? Всіх на всіх поміняють прямо двадцятому апрія. Великодні да може за неділю, але всіх на всіх поміняють. У меня просто от Я могу сказать, больше 20 тысяч украинских детей вернутся на родину, которых украла Российская Федерация.